Ма, меня довезешь до моря? А? Ну довези. А? Ну пожалуйста. Ну пожалуйста. Я тоже хочу. Да? Че, поехали? Да, ну ладно. Кто тут еще? Алинка, Зенька. Там Саска выглядывает. Ну, на море едете, да? Ой, заспанные такие. Алинка. Алишка, Чё? садись, поехали. На море я. Там где? А? Рыжик. Так, папа, куда мы едем вообще? Куда едем? Мы едем на море. Да. Подвезете? Да. А? Садитесь туда. Здрасте, места-то нету. Давайте на Навезете, да? Да. Берете? Ну ладно. Поехали, Пипи. Поросенка. Слышь, поет. Разве? Томочка, иди сюда. Че? Голубые ели растут. Пускай голубая. Ну.
Ай, ай, ай. Осторожно, киса. Пахнет лесом. Там будет тебе сюрприз. Смотрите, какой я нашла. Ползает по мне. Ну, пальчик. Маленький. Смотрит он. Смотри, она переползла. Это тебе подарок. О, мам, заколдовать. Показывай. Назад. Вперед. Ух ты! А надо за ручки, по-моему, держаться. А я поэтому А еще что умеешь? А Сашка умеет кататься. О, там кто бежит. Вот тут чуть-чуть. Чуть-чуть. О, как круто. Ой, как вкусно. Ух ты! Томка, тебе не жарко? Нет. Осторожно. Осторожнее, осторожнее. Потом поехали. Ну-ка, ну-ка. А ты? Это хорошо. Сильная, да? Ух ты! Раз. Раз. Потому что Роли. покажу, что я умею. А, подожди. Это шутка была? Ну ладно. Так я не знаю.
піну. Ой. Пара-па-па-па-пам. Пап, смотри, как я умею. Пара-пара-па-па-пам. А вот еще вот такой. Сейчас я... It's not a game, it's a rich thing. Ой, упала. Ну, вставай. Там не балуйся. Поплыла, поплыла. Давай волной это. Медуза! Медуза! Ай, мама, как она нырять будет? Здесь вообще сильно не нырять. Я потом буду ей голову открывать. Мама, Папа, пошли купаться. здесь покупать? Так, что там за речка? Я не знаю, что я тоже желаю.